Девочки мои, доброе утро! Сегодня на акции у нас доктор Лис, крем-бальзам детский массажный с барсучьим жиром. Он разрешается деткам от 2,5 лет. Смотрите, мамочки, обычно у нас все средства, да, такие с 3, с 10, с 12 лет. Вот так он выглядит. Сейчас мы его от солнышка спрячем. Беленький, прозрачный такой. Его нужно совсем чуть-чуть. Вообще на краешке этим бальзамом мы с Данилом, вот тут видно, да, мы пользуемся, наверное, уже почти год, совсем чуть-чуть. Мажем грудку, мажем спинку, и, ну, честное слово, за 2-3 дня кашель проходит. Мои подружки, мои девочки уже позаказывали себе, уже он разошелся по нашим деткам, и все хвалят, все советуют, потому что, ну, действительно, спасает малышей. Он не горит, не печет, а сегодня он есть на акции, поэтому у кого есть малыши, обязательно для заказа.